солнца наши горы усеяны костями, и снова мы, как прежде, распяты и мертвы, и несутся наши степи, шакалов сыпут стаи, и нашими телами наполнены рвы. Им снится наше море, оно не красным даже, оно багровым стало от крови в этот час. Им снится наше небо, оно черно от сажи, от тех печей, в которых они сжигали нас. Им снятся наши жены, точнее, вдовы наши, забавой на досуге, закуской на зубах. Им снятся наши дети, испив отцовской чаши, мишенью для винтовок и дичью для собак. Им снятся наши слезы, им снятся наши стоны, им снится это явью до самого утра. Им так спокойно спится, им сладко до истома. А ты уже проснулся, тебе уже пора. Ты этот путь осилишь, ты этот долг исполнишь. Быть может, и при жизни оплакан и отпет, но в сумерки сырые уходит рота в полночь. Она за все в ответе, она на все ответ. Пока ты не завален, у них бегом на волне, пока ты не расстрелян, пока ты не распят, твоей свинцовой правде не удержать в обойме. Им снится наше горе, они его простят. Что ты, подлая, слова. Сколько жизней свела на тот свет. Я о горе несчастном спела бы, а солдат отвечает в ответ: нет, старушка родная моя, ты должна быть горда и сильна. Я скажу тебе все, не тая, что ты мне не успела сказать. Учила быть сильным и смелым, ты учила отчизну любить, ты учила врагов бить умело, и я должен был им отомстить. Знай, погиб не за честь, не за славу, а за Родину, за тебя. Я защищал державу, всей душою врагов не любя. И она, услыхав все это, поняла, что и смерть не страшна. Не пришлось тебе стать поэтом. И заплакав, она ушла. Спасибо. С праздником вас, дорогие друзья! 70 лет – это не шуточный возраст. Мы с вами очевидцы этой замечательной круглой даты, 70 лет нашей великой победы. Пусть всегда будет пухом земля и вечная память тем, кто не дожил до этого дня. А мы будем всегда помнить о них, мы всегда будем почитать их, и мы всегда будем благодарны им за то, что мы живем, за то, что мы сегодня здесь, за то, что мы имеем возможность радоваться, веселиться, есть шашлыки, водочку попить, а? Спасибо тем, кто сделал для нас эту победу. С праздником! סליחה, מי שלא יבין את השיר הזה הוא ברוסית. בלב אנחנו מבינים. Дед меня сегодня разбудил чуть свет, положил ладонь на голову мою. Деда своего я знаю много лет и сильнее с каждым днем люблю. С дедом мы шагаем по малину, по заросшей узенькой тропинке. Я в руке несу его корзину, он в руке несет мою косынку. Занимается рассвет неслышно, лучиками трогая макушки. Ну а мы идем и лесом дышим, тихо слушая прогноз кукушки. Рядом с дедом нелегко и просто. Разговариваем обо всем на свете, о луне, планетах и о звездах. И порой дурачимся, как дети. До заката нагуляемся в малине. Уж на землю роса упала. Дед подхватит полную корзину, спросит ласково меня: устала? Только я ни капли не устала, потому что я о нем мечтала. От того-то каждый день победы радостно и в то же время больно мне. Дед мой был бы самым лучшим дедом, если б не погиб на той войне.